Ввиду того, что сейчас мы находимся на той ступени развития нашей цивилизации, когда мы теряем, теряем веру в высшие силы. И поэтому у нас возникает проблема, проблема в том, что нас поглощает хаос. А человеческое сознание оно не способно существовать в хаосе. Даже э, если ты э, не можешь объяснить э, многие человеческие проступки э, не знаю, геноцид например высшим замыслом, да, то э, случится коллапс э, и э, мы, мы теряем э, веру в жизнь, то есть мы перестаем в жить. Соответственно ключевым э, элементом для рассеивания хаоса всегда в человеческом сознании всегда являлся свет. И в данной инсталляции как раз я и работаю с этим элементом, то есть свет как основополагающее вещество для рассеивания хаоса. Работа называется «Когда мы вернулись в пещеры». Да, но основной задачей для меня было в данной работе – это создание сакрального места. То есть место, в которое может вернуться человек в поисках какого-то высшего блага, высшей благодати.